Україно, привіт! Вас вітає Миколаївщина! Це місто Святого Миколая. Прийміть найщиріші вітання з Новим Роком, з Різдвом Христовим від нашого славного південного краю, багатого своїми давніми традиціями і талановитими людьми. Дай Боже в наступному році мирного процвітання всій нашій славній Україні! І нехай шириться коло творчих досягнень, які прославляють наш рідний край. Хай любов і радість прийде у ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. С Новым годом, дорогие мои любимые соотечественники! Я бываю во многих странах, и действительно я с честью произношу, что я с Украины. У нас в стране есть все – природные ресурсы, шикарные, красивые люди, и женщины, и мужчины. У нас есть все, что нам надо. Что нам надо в этот Новый год сделать? Наверное, просто вместе взяться за руки, пожелать окружающему миру всего самого хорошего, потому что то добро, которое мы излучаем, чувствуют все наши страны. И просто если вы хотите стать вот как спортсменами, станьте. Хотите стать чемпионами – становитесь. Просто наша мотивация внутри нас самих. Ни на кого не пеняйте. Плохая жизнь, хорошая. Будет жизнь такая, которую именно вы захотите. И вы будете излучать ее. Поэтому встаем, идем и дерзаем. Счастливо! Дорогие украинцы, поздравляю всех с Новым годом. Желаю всем здоровья. Совершенствуйте себя. Ведите здоровый образ жизни. И помните, чемпионами не рождаются, чемпионами становятся. Хочу поздравить вас с Новым годом и Рождеством Христовым, пожелать всего самого лучшего, чтобы ваши мечты сбывались, чтобы следующий год был у вас успешнее, чем предыдущий. Мира вам, добра, здоровья вам и вашим семьям. С Новым годом! Люба Україна, від імені всіх жителів міста Очакова, депутатського корпусу, органів виконавчої влади, мера міста Сергія Бичкова та особисто від себе вітаємо вас із новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Місто Очаків – це не лише місто-курорт, це справжній історично-культурний центр Чорноморського узбережжя. Тож приїжджайте до нас влітку та переконайтесь в цьому самі. З Новим роком! Та Різдвом Христовим! Новогодние рождественские праздники – это всегда самые добрые, самые теплые, самые романтические дни. И однозначно хочется пожелать, чтобы паровоз счастья, паровоз радости всегда летел нас вперед. А локомотив экономики, что все-таки на полных парах смог вывести нашу страну, экономику нашей страны на какие-то передовые рубежи. И главное, конечно, всем мира, счастья, здоровья. Шановні українці, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Україна – єдина країна. Українці – вільна і незалежна нація. Тільки всі разом ми в єдності і взаємодопомозі та підтримці один одного зможемо побороти будь-які негаразди та проблеми. Хай у нашому житті завжди панує любов та гармонія, а в душах ніколи не згасає вогонь надії. Хай здійсняться всі ваші мрії, задуми, здоров'я, сили, терпіння вам всім, Божої підтримки та благодаті. Борімося, поборемо. З новим 2017 роком! Ой, тата, ой, тата, Миколая любить, Миколаю служить. Канун наступающего года и Рождества Христова. Позвольте поздравить вас с этими удивительными праздниками. В это время мы обычно находимся рядом с теми людьми, которые нам близки и дороги, с нашей семьей, с нашими друзьями. Я бы хотел пожелать вам, чтобы в наступающем году те люди, с которыми вы разделяете свою жизнь, были с вами рядом. Мне бы хотелось, чтобы все мы жили в мире и добре. Безусловно, жизнь каждого человека непроста. И встречая каждый год, мы надеемся на все доброе, все самое лучшее. Но могу сказать, многое зависит от нас. От нашего желания и возможности реализовывать свои желания. Я бы хотел, чтобы у вас хватило сил, хватило мудрости, хватило терпения для того, чтобы реализовать все то, что вы загадываете в эту новогоднюю ночь. Это удивительный праздник. Праздник из нашего детства, праздник, с которым мы многое связываем практически всю свою жизнь. Я бы хотел, чтобы и этот год не был исключением. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто-хто, спішить твої двори, та ти на землі і в морі. Все борониш від напасті, не даєш йому пропасти, Миколаю. Твоя.